Всім привіт, друзі! Не хочу забирати багато часу у вас. Давно хотів зрівняти такі два ехолота, як Люки. Я маю люки і Китайський ехолот бюджетний. А тут якраз друг мій купив Deeper Pro плюс Чірп. Захотілося нам записати таке відео, зробити маленьке невеличке, зрівняти два ехолота: Китайський і китайські люки і сучасний ехолот Deeper. Чи люки правильно показує структуру дна. Чи правильно показує рибу і зрівняти з діпером. І що з цього вийде. Чи є сенс купувати дорогий ехолот, викидати великі гроші, чи для рибалки хвати і люки От. І Ми записали своїм другом таке невеличке відео. Так що дивіться на моєму каналі. Якщо будуть якісь питання, пишіть, задавайте, буду по можливості відписувати. Так що дивіться відео, гарного перегляду! и до зустрічи Ну, mm. У меня 7 градусов, понял? Mm -hmm. Тут, наверное, mm -hmm. У меня стоит 7 градусов, у меня зацепляет только всего 40 или 50 сантиметров дно, понял? Mm -hmm. Больше не показывает. Это чисто понял для определения дна, не рыбы, а дна. Да, у меня тут 4 3 метра, у показывает 3 типа бровку пусть показывает. И пришла рыбка. И у меня бровка тоже есть. И в табе так само рыбка пришла. Только вот такая -то бровка такая огромная, блядь. Ну. No. Что такую огромную бровку показала? Не знаю, тут такие выставлены. Тоже так. же стандартно, же не можно ничего выставить. Все люки. О, Но у меня, бровка пришла. Рыбки, да. Какие серьезные. У меня показывали, нет у меня бровки -то. У меня чисто на скандна 7 градусов стоит. Вот бровка пошла, ну смотри. Ну, у меня типа бровка уже ушла. А то вот начинается. Вот пришла следующая бровка. Пошла следующая. Ну вот она есть. Вот сейчас пошло на бровку. Видишь? У меня 2,6, 2,2. вот это два. и девять. Ну, практически, практически ну, все. Практически, практически все... в принципе, показала так само, видишь, бродка. да. <coughs> то есть, что дипер, что люки. Практически одинаково показывают но тебе не показывают этот. что э, на дне ну лишь да что но... не на дне видишь Но так а это... у меня это мне показывает на данный момент что я ровное дно пошел сейчас спуск ну в принципе для у тебя тоже спуск пошел да. то есть, но, но показывает здесь очень твердое дно мне показывает. пизда как он твердо видишь mm -hmm. то есть нет нету даже ила нету нихуя Пошел. А, вот. Да, у меня так само, uh -huh. И пришла рыбка а в ТБ. Тебе... Ни одной не показал. Ни, одно, ни одно. Ну, у меня тут такая то одиночка, но это может быть смятя. Ну, у тебя, факт, может, рыба. у тебя, у меня 7 градусов стоит, у тебя может в бок словит его, понял? Uh -huh. А у меня чисто в дно бьет пока. Всего лишь 7 градусов. И дать? а у тебя может разбрасывает, понял? Луж? Может и так, может. Из-за этого он его поймал где-то, блядь. Ну, Но бог тебе, наверное, идет зараз узкий луч. да? Узкий, да. да 7 а у меня идет широкий луч. То его он типа захвачивает, чтобы больше, больше Вот сейчас, ну, блядь. 5,7. О, блядь. Что-то, что-то твердое. Ну, какой-то каменчик. Угу. У тебя показал этот каминчик? У меня пропала сеть, мочишь? Ага. То есть получается... У меня показывает... У меня уже... 84 метра у меня показывает сейчас. 84 метра? Да, 85 видишь? Ага, ну то есть 84 метра и люки не достаем. Не достаем. У меня Все. 120, понял? Все, у меня пропала сеть. У меня не 84 метра максимально дальность. И то даже не 84, может 80 метров. А по-моєму, писалося в люкі, щось до 300 метрів, але 80 метрів все, і пропав сигнал. О, появився. 17 градусів, 178 температура. В 17 градус. Ну, у мене 17,8, ну по тільки одинаково. Ну, тут наші ремонтки одну показує. Угу. Риби там нема. Сейчас рыба тут пойдет. Но на 7 градусов видишь, он, блядь, чисто бьет в дно и пиздец. Он не ищет ага. рыбу. Этот градус чисто только, бля, для дна. Нормально полностью пропал сигнал. Угу. Сейчас 78 метров показывает. походу ее перезагружать не? О, все, показала рыбу. Да. А ну там. Я зараз ее включу. И подаемся часу. Час сигнал появится. Так, води. Ну, я пішов сигнал. Пошел? Да, у тебя рыба на стоит рыбка. Ну и у меня что там. Показала, да? Да, да ну у меня тоже показала. Как 50 Ну, у меня тоже вот ее показала, эту даничку. да. видишь? Как да, маленькую. Нет. Так, 5,7, шел у тебя 5,6. В принципе, глубину одинаково показывает. Да. Примерно, у пишет, у тут Угу. Показывай четверочку. Солнце бьет, и не видно ничего. О, вот так лучше было. Ровно твердое дно. Пять и девять. Шесть у меня. О, ну, у нас шесть шесть пришло шесть. уже. Все. Шесть вот это тоже так. Ну, в принципе, параметры все одинаковые. И так само показывает ровное дно. И все практически одинаково то что дипер, что люки, практически одинаково все показывают Ну, какие-то вот пошла рыбка. Угу. Вот ее мне показывают полоски, видишь? Угу. видно, там какие-то мелкие полоски. Да, мелочь. Тут, правда. О. Бровка пошла. У тебя бровка пошла? У меня показывает 5,6, а в 5,1. И вот выход с бровки. Вот выход с бровки пошел. Ну, у меня так само, вот еще подъемчик mm -hmm. Ну, и Видишь, ты... мне показала рыбу, и тебе показала рыбу. Ну. ну. В принципе, всего люки хватает вот было. Да. Для такой рыбалки. О, покажу тебе сейчас рыбу. Мне пока показала, видишь? Да, вот мы вот, тот самый домечку да, показывал. Ну и тогда я то мелкий показал. Мелкий показала, да? 2 ,9. Ну, нормально да по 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 глубине показывают четко блядь. только что видел что у тебя единственное что у меня показывает дно понял какое угу. твердое не твердое у тебя блядь. ну тут же все, он же бюджетный да. тут а то есть тут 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 один лучик и все <coughs> один лучик блядь. а ну да я попробую блять Но у меня так само. Плохо видно, конечно. Вс, он теперь захватывает много. Ну и у меня так само, сейчас так лучше. Настроительный. О! 4.5. О, вот так я утра купал. Плохо видно, да. Ну, нормально, конечно. В принципе. А, вот. О, тебе показалось сейчас рыба? Да. Ну и маме показывает. Mm -hmm. Солнце, конечно, засыпает. Ну видишь, вот у тебя рыбы показывают, у меня вот эти полоски. Она, видать, стоит, понял? Не проплывает, стоит. Ну, типа как настоячку мне ее не показывает. у типа тоже показывает, показывает бачик бы. Может быть стайка рыбы, а она стоит. А у меня показывает ее разноброс. Там я однички, двойки, и там троечки, все. А когда вы показы больше стоят. Это показы полоса Сейчас полторы этой влево пойдем. Ну, Пять и семь метров да ну, это так само 5 5 дай ну, так само 5 дай ну все так само